поговорим о том, а как же рассказать историю без слов. В целом, игровое повествование почти никогда не ограничивается диалогом персонажей. Да, гораздо сильнее на опыт игрока влияют и геймплей, и арт, и звук, и много чего еще. Сегодня на лекции мы разберем примеры использования различных нарративных инструментов. Фокусироваться будем в основном на визуальных. Это будут инструменты, которые помогают рассказывать истории без единой строки текста. Но перед этим давайте разберемся, кто такие нарративные дизайнеры и вообще зачем играм история, зачем нужны все эти прекрасные люди. Как у нас будет проходить вебинар? Да, сначала мы поговорим вообще о профессии нарративного дизайнера. Итак, цели вебинара и что мы хотим получить от него в конце. Для начала нужно объяснить, чем нарративный дизайнер отличается от сценариста. Также после вебинара вы сможете анализировать игровой нарратив, анализировать все то, что вы видите в видеоиграх, и понимать, почему, во-первых, почему так сделано, а во-вторых, почему игрок или вы, когда играете, испытываете те или иные эмоции. Или, например, хотите пойти в ту или иную сторону. Или хотите, не знаю, первым побить палкой именно того монстра. Вот тот чувак, например. И более того, вы сможете применять все это на практике. В целом, это наши главные цели. Давайте, наконец-то, перейдем к делу. И начинаем, как я и обещала, с вопроса, а зачем вообще играм нарратив? Зачем это все? На самом деле, когда мы говорим слово «нарратив», мы, наверное, представляем 3, ну, может, 4 вида медиа, которые всплывают в голове при этом слове. Это книги, театр, кино и видеоигры. Книги – это мир, придуманный автором, где читатель является свидетелем истории. Он обладает каким-то воображением, которое позволяет ему представить все то, что он читает. Далее он интерпретирует все это на свой лад, возможно, совершенно не так, как задумал автор. Но все-таки демиургом здесь является писатель. Кино уже сложнее. Есть очень явные рамки. Зритель ограничен изображениями, звуком, ну и в целом форматом экрана. Зритель может только сидеть и смотреть. Сам аудиально-визуальный экспириенс здесь отличается от книжного, потому что не читатель додумывает мир и проникается атмосферой, а режиссер говорит человеку, когда и что ему нужно переживать. Дальше будет весьма непопулярное мнение. Возможно, театр даже ближе к видеоиграм, чем кино. Сейчас мы не будем углубляться в тонкости театрального искусства, но скажем кратко. Бонус посещения именно спектакля на театральной сцене в осознании, что он никогда в таком виде больше не повторится. А еще, особенно в последнее время, распространены иммерсивные театры. Так, одну секунду, проверяю трансляцию немного. Кажется, произошло что-то не то. Так, раз. И чат. Так, вот теперь вроде должно быть все окей, все правильно. И вроде все должно транслироваться. Хорошо. Так вот, вернемся к театру. Особенно в последнее время распространены иммерсивные театры. Это постановки, аудитория которых становится их соучастником. Дальше все-таки немного терминов. Во-первых, термин «иммерсивность» от английского immersive, то есть какое-то присутствие, погружение. Это способ восприятия, создающий эффект погружения в искусственно созданную среду. К термину второго мы придем чуть попозже. Пока вернемся к играм, потому что с ними все сложнее. Игра не только становится героем истории, но и обладает силой влиять на нее, пускай подчас иллюзорно.
она фактически создает свой собственный нарратив. Если быть точнее, собственный нарратив создает не игра, а игрок. Но к этому, опять же, мы еще вернемся. Во многом повествование игр опирается на приостановку неверия. Это такое состояние сознания, такая вовлеченность, когда человек перестает ощущать, что он поглощает какое-то искусственное произведение, которое создано кем-то до него и для него. И начинает воспринимать этот самый вид медиа, то есть книгу, фильм, игру, как что-то происходящее буквально в реальном мире. Грубо говоря, человек открывается для обмана, настолько он погружается. Игра – это симуляция, в которой, конечно, есть свои правила и ограничения. Поэтому игрок волен исследовать ее границы. И нелинейность повествования, изменчивый темп истории могут нам в этом помочь. О темпе истории и нелинейности повествования, опять же, мы еще поговорим. Хорошо. Автор, что важно сказать, не диктует строго, чем должен заниматься игрок, так как пользователи сами выбирают, какую часть мира и сюжета они хотят исследовать. Здесь есть некоторые оговорки и исключения в виде линейности, но к ним, опять же, мы вернемся, пока у нас вступление. Давайте возьмем какую-нибудь типичную РПГ, ну, например, Skyrim. Может быть, человек хочет просто проходить основную линию, основной сюжет, и все. А может быть, хочет проходить все побочные квесты, исследовать лор и читать все, я не знаю, книги из Skyrim. Кстати, чат, я уверена, что Skyrim трогали все или почти все. А расскажите мне, вдруг кто-то читал там книги? Книги и все внутриигровые тексты. Тем временем, пока мы ждем вопроса про ответов про игровые тексты, появился в чате вопрос, а что такое, собственно, нарратив? Вопрос на самом деле классный, потому что нарратив трактуется по-разному. Некоторые считают нарратив и историю синонимами, но это не совсем так. Самое небольшое, самое охватывающее нарратив словом это, наверное, история. Это история, это повествование. Это никак не связано со сценарием, потому что это понятие гораздо шире. Так. Это и темп повествования, все, что мы видим вокруг. К эмоциям перейдем чуть позже. Я говорила в вопросе не совсем про книги про Skyrim или книги Сапковского, а про внутриигровые тексты. Там же есть абсолютно прекрасные книжки, похождения Аргонянской девы и все вот это вот непотребство. Я скорее о нем. Но да ладно. Хорошо. Кто же такой у нас нарративный дизайнер? У нас есть два понятия, с которыми давайте мы определимся, так как на курсе мы рассказываем про обе эти профессии. В целом в индустрии, особенно в нашей, понимание этого термина нередко дает сбой, потому что для кадровиков нарративный дизайнер – это человек, который пишет текст. Ну, тут уж никуда не деться, ни больше, ни меньше. Так, одну секундочку. Итак, ну, на самом деле, опять же, все не совсем так. Профессия нарративного дизайнера хоть и пересекается со сценаристом, но преследует несколько другие цели. Нарративный дизайнер, он про действия, он про паттерны, про триггеры, про контекст. Когда как сценарист больше отвечает за происходящее в мире, за лор, за историю и непосредственно за внутриигровые тексты. То есть за книги, за диалоги.
за нейминг, в конце концов, за то, как будет называться вот этот игровой город, за то, что Геральта будут звать именно Геральтом, и за все прочее безобразие. Самый главный фокус нарративного дизайнера – это эмоции, эмоции игрока. Так, что ж ты будешь делать? Вот так вот, кстати, все должно работать лучше. Я ужасно извиняюсь за вот эту вот мелкую неполадку со стримом. Так, ну вот сейчас все должно быть правильно вроде как. Отлично. Итак, мир игры – вектор действия игрока, и дизайнер смотрит за тем, чтобы геймдизайн не вступал в конфликт с игроком, с тем, что он делает, и с вектором его действий. То есть, что – это сценаристика, что написано, какие у нас диалоги, кто из персонажей с кем поговорил. Нарративный дизайнер, он про то, а как все это происходит, про то, что будешь делать, почему-то трансляция зума резко слетает, про то, что игрок запомнит. Давайте, например, представим ситуацию. Вы рассказываете о своей любимой игре, ну или об одной из своих любимых игр. Рассказываете о ней другу, который никогда не играл. Вы вряд ли будете пересказывать какие-то диалоги, ну, за некоторым исключением. Вы скорее скажете, а вот потом я был в такой пещере, а потом на меня выскочил монстр, а потом я блистательно его победил, и все стало хорошо и классно. И вот это уже работа нарративного дизайнера. То, что игрок потом расскажет, то, что игрок запомнит, и то, что игрок почувствует. Более того, мы можем сказать, что нарративщик – это всегда немного геймдизайнер, так как он отвечает не только за то, что игрок прочтет или то, что он узнает об истории, а и за то, что игрок у нас вынесет, что игрок поймет в итоге. И почему-то все опять ведет себя очень-очень странно. Да, вот так должно быть около. Все, и чат теперь нормально будет. Отлично. Хорошо. Кто такой нарративщик? Мы с вами вроде как разобрались. Теперь давайте поговорим о том, а зачем же вообще эти прекрасные люди существуют, а зачем нам это все? Зачем игры вообще рассказывают историю? Во-первых, нарратив дополняет игру. Так банально интереснее. Это дополнительное увеселение. Более того, нарратив вовлекает игрока. Мы не только бьем, не знаю, все той же палкой или деревянным мечом примерно 158-го утопца, мы понимаем, зачем мы это делаем. Мы тут вообще-то ищем дочь, которую мы трагично потеряли. И теперь битье утопцев палкой обретает для нас какой-то смысл. Хотя бы немножечко. Более того, кроме того, что нарратив вовлекает игрока и объясняет происходящее, нарратив ставит нам цель. Все еще, зачем мы все это делаем. И более того, нарратив создает более глубокий игровой опыт. Что это такое? Игровой опыт – это то самое, что игрок запомнил, и самое главное, что игрок почувствовал. Опыт – это об этом, и это, опять же, обязанность нарративного дизайнера. А нужен ли нам нарратив всегда и везде? На самом деле сейчас я буду всех расстраивать, но, боюсь, нет. Хотя это может показаться удивительным. Вообще все зависит от задачи, которую вы себе поставили. У нас есть хороший пример. Это Тетрис. Давайте вопрос к чату. Как вы считаете, есть ли в Тетрисе нарратив? И если да, то, соответственно, какой?
А, Вот в чате пишут, что минимальный нарратив в Тетрисе есть. А какой? Мгм. Мы думаем о том, какую фигурку поставить или что скорость движения увеличивается. Эм, Почти. Это не совсем нарратив. Это то, что называется метой. На курсе в блоке в небольшом лекции про геймдизайн, так как профессия нарративщика с геймдизайном сильно связана, мы будем это разбирать. Если кратенько, когда мы думаем, как именно нам поступить, подвинуть ли эту фигурку, куда ее поставить, это не история про нарратив. Это история о том, что мы просто обдумываем наши действия. Что мы сейчас будем делать руками, на какую кнопочку мы будем тыкать. Это планирование, это мета-геймплей, но это про геймплей. На самом деле создатель Тетриса, например, который все это дело и придумал, в игру никакого сложного и вообще в целом никакого особого смысла не вкладывал. Тетрис планировался скорее как игрушка, как той, чем как гейм, как игра. Чем вообще отличается той и гейм? Когда мы говорим той, это какая-то игрушечка, какая-то небольшая штука, с которой мы можем поиграть, поиграться, побаловаться и так далее. Когда мы говорим слово game, мы имеем в виду скорее что-то, у чего есть правила, у чего есть какие-то ограничения, у чего есть желательно какая-то цель. И вообще этих есть достаточно много. Гейм – штука более комплексная, чем той. И Тетрис изначально был, может быть, где-то на границе между той и гейм. Так вот, задумывать он задумывал. Но потом пришли игроки, которые хлебом не корми, дай придумать какую-нибудь историю, и начали выдумывать. Кто-то лечил Тетрисом посттравматическое расстройство, так как оно вызывает триггеры, а Тетрис, как показали исследования серьезных психологов, их отлично замещает. Некоторые вообще считают, что Тетрис – это игра о противостоянии хаоса и космоса. Некоторые рисуют какие-то вот такие комиксы о том, что это вообще игра про изменения в жизни, про дружбу, про то, что не надо бояться перемен. И вот это вот все. Задумывалось ли это? Нет. Но это то, что называется эмерджентным нарративом, то есть нарративом, который создан вот прямо здесь, абсолютно случайно игроком, а в игру дизайнерами не закладывается. Об этом у нас тоже, кстати, будет кусочек лекции. Так зачем же это все? Зачем нам нужен нарратив в медиа, если игроки могут все и придумать сами? На самом деле все просто. Зрителя надо эмоционально вовлечь и придать его действиям какой-то смысл. Потому что, опять же, бить палкой какого-то там по счету тупца просто скучно. Сейчас будет еще один кликбейт для открытого урока по курсу сценаристики, но сценарий – это не главное, это не основа игры. Может, правда, звучать странно, но так оно и есть. Ну, ладно, я обещала, что заголовок будет кликбейтным, поэтому на самом деле не все так просто. Если концентрироваться только на нарративе и только на нем одном, то сама игра, то есть ее ядро, ее геймплей, то, что вообще делает игру игрой, может быть скучно и просто погребено под этим самым нарративом, даже самым прекрасным, под тоннами текста и смыслов. Опять же, даже самых замечательных. Как бы банально это ни звучало, игра в первую очередь про вопрос, а что надо делать? Это и есть, возвращаясь к профессии нарративного дизайнера, одна из его главных задач – подружить геймплей и у меня почему-то улетел этот слайд, но я очень хотела показать этот мем прямо сейчас. Подружить геймплей и историю. Сейчас маленькая оговорка. Во-первых, мы говорим не о визуальных новеллах, в которых в основном есть только текст. В основном они из текста
и диалогов и состоят, без картиночек и прочих радостей жизни, мы сейчас не совсем о них. Все-таки в среднем по больнице главным остается то, что мы делаем руками и головой. Итак, пишите ваши вопросы, и после этого мы перейдем к следующему блоку. Получается, Space Invaders в полном виде Толь. Space Invaders в полном виде – это все еще гейм. Почему? У нее есть какие-то правила, как и Tetris. Я, может быть, успела уже выразиться неправильно, но это скорее на границе той идеи. Все еще ближе к гейм. У любой игры гейм обязательно есть какие-то правила. У нее есть правила, у нее есть ограничения. Любые прятки, любые догонялки, все, что не видеоигра, это тоже гейм. Потому что, возможно, есть какая-то цель, есть какие-то правила, есть какое-то пространство действия. Той – это, я не знаю, ваш любимый плюшевый песик, с которым вы можете делать что угодно. Нет ограничений, нет правил, нет вот этого вот пространства для игры ограниченного. Так, ставьте, опять же, минусики, если вопросов нет. Тамагочи – это абсолютный гейм. Опять же, у нас есть какие-то правила. Хотя с абсолютный гейм, извиняюсь, я перегнула. Это гейм, который даже ближе к той, чем Space Invaders. Но, опять же, она гейм, потому что ограничена рамками, правилами и, в конце концов, экранчиком того, на чем мы играем в Тамагочи. Так, ну, вроде вопросов больше нет, равно как и минусиков. Минусики есть. Хорошо. Раз вопросов нет, то, я думаю, погнали дальше. Давайте поговорим про средства нарративного дизайна. Обычно, когда говорят про уже 10 раз избитое слово «нарратив», все тут же думают про текст и диалоги. Но на самом деле дело обстоит вот как. Игроки, которых иногда дизайнеры за это очень не любят, вообще-то не любят читать. Это тяжело сейчас для многих. Просто так сложилось. У всех есть кино. Все привыкли к быстрым эндорфинам, а для чтения нужно напрягать мозг чуть больше. Это может звучать достаточно печально, но, к сожалению, это так. Так что текст – это далеко не самый сильный инструмент подачи. Многие его, кстати, просто скипают. Опять же, чат, если вы когда-то скипали диалоги или какие-то вот такие текстовые блоки, тоже отпишитесь. Давайте вести статистику. В целом, фанаты старых РПГ, вроде, не знаю, Path of Exile, например, могут со мной сейчас не согласиться и сказать, что и диалоги там отличные, и читать их приятно. И вообще, давайте признаем, я работаю в студии, в которой одна из главных фишек – вот такие диалоги. И все любят, все читают, это наша USP, то есть одна из штук, которая нашу игру отличает от других. Но так или иначе, опять же, в среднем по больнице очень многие скипают эти огромные блоки текста. Поэтому давайте поговорим, что еще у нас есть, чтобы передать историю и наш разнесчастный нарратив. В целом, самое важное – это то, что мы делаем руками и головой. Всегда. То есть это механики и это геймплей. Этого никак не избежать. У нас игра, значит, там есть какие-то механики. Никуда мы от этого не денемся. И здесь мы рассказываем все самое важное. Следующий у нас визуал. Это арт, это анимация, это визуальный эффект. Их тоже нельзя избежать, но игрок иногда может их упустить, если очень сильно увлечен. Кстати, давайте вспомним, что люди все-таки любят голосами.
Дальше, как ни странно, звук. В целом, аудио в играх сейчас страшно недооценено. Сюда входит и музыка, и голосовая озвучка, и звуковые эффекты. У звука есть один достаточно серьезный недостаток. Многие игроки, которых, опять же, за это не любят, имеют тенденцию играть или под какую-то другую музыку, или просто отключать звук. Ну, ладно, на самом деле мы не то чтобы имеем право всех за это ругать и ненавидеть. Может, у ребят наушников нет, а рядом кто-то спит. Но так или иначе, его можно отключить, и все прекрасно пропустится. Дальше кат-сцены. Все, конечно, хорошо, все очень красиво, и здорово сидеть и смотреть кинцо. Но есть несколько нюансов. Во-первых, их можно пропустить. Кат-сцены, которые скипнуть нельзя, это некрасиво. Нынче это считается достаточно плохим тоном у игровых разработчиков, поэтому так лучше не делать. Когда кат-сцену скипнуть нельзя, мы сидим, смотрим, нам может быть даже классно и красиво. Но тут же возникает мысль, а когда что-то делать, а когда поиграть-то можно будет, а когда мне можно будет подействовать. Я бы сериальчик посмотрел вместо этих ваших игр. И предпоследнее – это текст. Это все книги, вывески, журналы, данные в компе, пропуск которых весьма вероятен, и диалоги. Самое последнее – это поведение окружения. Это погода, это небо, это иногда NPC. Абсолютно прекрасный канал передачи происходящего, но игроки часто этого не замечают. Не все бывают внимательны. На самом деле, опять же, товарищи когнитивные психологи сделали все за нас и провели исследование. Наибольшее количество информации у людей приходится на визуальный и тактильный каналы. Потом идет аудиальный, и только потом 7%. Еще раз думайте, 7% на вербальный. Именно поэтому люди и мало читают. Ну хорошо, я тут рассказываю о том, что самое важное – то, что мы делаем ручками и головой. А как это? Это потом. Сейчас мы поговорим про игровые механики. Грубо говоря, механика – это что и по каким правилам делает игрок. Давайте возьмем, например, самый простецкий шутер. Вот самый-самый простой. Механикой будет являться, на какую кнопку жать, есть ли там прицел. Нарратив – это, а зачем мы вообще стреляем, что мы делаем? Мы от кого-то защищаемся, мы захватываем инопланетную базу, мы пытаемся попасть в яблоко в тире и получить самую огромную плюшевую игрушку, просто все это на экране компа. Что угодно. На самом деле любым поступкам и любым телодвижением игрока нужен какой-то смысл, чтобы игрок поверил в происходящее и в то, что его поступки влияют на наш мир. Мир, кстати, создан искусственно, который он тоже как-то изучает. Зачем он его изучает, зачем ему идти дальше? Было бы неплохо понимать. Именно поэтому нарративщики часто работают в парах с геймдизайнерами, чтобы наглядно показать игроку, а как его действия вплетены в повествование, как его действия вплетены в мир, в котором он находится. Если мы убираем из уравнения связь нарратив-геймплей, то все вовлечение, то, о чем мы говорили, иммерсивность, рушится. Игрок теряет веру и в созданный вами мир, и вообще вспоминает, что он сидит дома, у него на коленках котик и рядышком стоит теплый чай, он завернут в пледик, а ни в каком страшном особняке и нечего ему бояться. Давайте разберем несколько примеров. Я начинала говорить о том, что текст – это так себе, текст – это плохо, и с текстом ничего не получится. Во-первых, первые люди, которые придумали, одни из первых ребят, которые придумали заменять чем-то текст, были на удивление Sims. Почему-то у меня немного перепутались слайды, я за это страшно извиняюсь. Так вот, в Sims решили, если люди не хотят читать диалоги, а мы, кстати, не хотим их писать, потому что там есть очень много вариантов, а давайте возьмем эмоджи и налепим их вместо диалогов в качестве картиночек. И все поймут. Все действительно все поняли. Метод достаточно простой. В итоге использовался и используется по сей день и во многих 2D-шных игрушках, и в мобилках. Но хорош он, мягко говоря, не часто, потому что такой способ придает происходящему некоторую комичность.
Ну, опять же, давайте представим вот такое безобразие, ну, что далеко ходить, пусть это будет третий Ведьмак. Представим, как это будет. Самые пытливые могут прифотошопить, закрыть глаза от ужаса или от смеха и откинуть эту идею. Поэтому давайте про что-нибудь поинтереснее и посложнее. А, Кто я буду такая, если я не расскажу вам про Disco Elysium? В Disco Elysium нет особо боевки. Особо пытливые, те, кто пытаются как-то его задеть, говорят, что и геймплея-то там нет. Но на самом деле не совсем все так. Боевки нет, зато шмоток хоть отбавляй. И с ними порой можно поговорить. А некоторые, вроде высококислотной расцветки, даже могут дать дельный совет. Беседовать придется вообще много с чем, даже с неожиданными объектами, окружающими персонажами и какими-то абстрактными понятиями. Герой будет общаться не только со всеми, кто его окружает, не только с NPC, но и с самим собой. Интеллект хочет одного, эмпатия хочет другого, интуиция тянет в третью сторону, логика в четвертую. И именно эти диалоги с обнаженной сутью вещей, с эмоциями, с чувствами создают ту самую атмосферу контролируемого, хотя и слабо контролируемого иногда безумия. Вся игра построена на диалоге главного героя, во-первых, с чем-то, а во-вторых, с собственными аспектами личности, которые фактически являются одновременно как характеристиками персонажа, так и полноценными доп-персонажами в некотором роде, даже напарниками детектива. Но здесь есть одно но. Кто играл в Disco Elysium, ставьте плюсики. Это игра текстов. Я от нее, например, была в полнейшем восторге. Мне безумно понравилось, и многим моим знакомым безумно понравилось. Но точно так же у меня есть некоторое количество знакомых, которые говорили: «О, боже мой, столько там читать», и забрасывали. Хотя история это классная. Disco Elysium это вообще достаточно уникальная история. Это недавно вышедшая игра, в которой игроки реально читали диалоги, что бывает крайне редко, именно поэтому ее часто называют феноменом. Хорошо, про Elysium поговорили, я просто не могла нет. Давайте к следующим более общим примерам. Была прекрасная игра про братьев. Когда кинорежиссер Юсуф Фарес дал волю своей любви к игрушечкам и решил попробовать себя все-таки в роли геймдизайнера, первой идеей стала механика управления двумя персонажами. Но внезапно не в коопе, а в одиночной игре. Как все происходит? У нас есть лучше всего играть с геймпадом. У нас в руках есть геймпад. И одной частью геймпада мы играем за одного брата. Второй частью геймпада, соответственно, за второго. Итак, у игрока есть два подконтрольных ему персонажа, и они еще и братья, которых объединяют не только кровные узы, но и общая беда и цель. Игра рассказывала нам о взаимоотношениях двух мальчишек и одновременно и рассказывала историю, и одновременно делала это геймплей. Сейчас будут спойлеры. Если кто-то хочет поиграть и вдохновился, закройте уши. Но вещь прекрасная, очень советую. Так вот. Все. Предупреждение о спойлерах прошло, могу говорить, я думаю. В момент кульминации один из братьев умирает. И управление за него, соответственно, отнимаются. Таким образом, мы буквально физически чувствуем потерю. Мы чувствуем, что у нас отобрали одну конечность, просто пол геймпада у нас не работает. Там была история про вот это двоедушие, про их невероятную связь, и у нас буквально отобрали половину нас, половину того, что мы делаем руками. Именно поэтому эмоция получилась настолько сильной. Погнали дальше. О чем-то менее печальном. Была игра Айка, и нарратив этой игры достаточно простой. Изначально геймдизайнер не хотел создавать никакую сложную историю и ограничился достаточно понятным «мальчик встречает девочку». В этой игре есть одна основная кор-механика, которая в первую очередь является достаточно мощным нарративным инструментом, где мы должны защищать девочку от всех невзгод, которые встретятся нам на протяжении путешествия. Ключевая идея в том, что мы учимся ответственности буквально за тех, кого приручили. Подобный трюк, кстати, Уэда провернет позже в Last Guardian, но о ней мы поговорим потом,
там я решила рассказать немножко о другой штуке. А, Интересная связь геймплея и нарратива была в проекте The Lone Dark. По-хорошему, это survival, который мало чем отличается от других. Но тут важно. Он мало чем отличается от других по механике. Мы пилот, мы потерпели крушение, мы должны выжить в холодной канадской пустыне. Ну, казалось бы, ничего нового, есть куча таких проектов. Но, во-первых, survival сделан здесь центральным опытом. Во многих играх это просто какое-то дополнение, все к нему привыкли, все знают, как в это играть, и это не является ни для кого никаким откровением. Здесь же это игра на выживание, в которой мы на самом деле не должны выживать. Наша цель – продержаться столько, сколько сможем, пока у нас либо не кончатся ресурсы, либо не кончится время на поиски новых. Ну или мы столкнемся с волчарами и нас загрызут. То есть здесь, как водится в реальных историях про выживание, не то, чтобы есть какой-то хэппи-энд, который подразумевается в играх. У нас есть тут, как бы пафосно это ни прозвучало, гипотетическая смерть. Есть долгая тьма будет звучать коряво, но да, тьмущая тьма, и все, как бы мы ни выживали. Это дает нам, опять же, опыт. Именно поэтому именно эта игра выделилась из множества других. Есть история интереснее и проще. Она геймплейная. Называется Суперход. И время там двигается лишь в тот момент, когда двигаемся мы. Соответственно, все замирает. Мы принимаем какое-то решение, отталкиваясь от происхождения и нахождения объектов вокруг нас, что работает на центральную идею, так как игра вообще-то была про время и всяческие прыжки во времени. Так, отлично. Мы с вами говорим все-таки об интерактивном искусстве, поэтому руками мы махались достаточно, на кнопочки мы понажимали достаточно. Теперь давайте поговорим про все-таки визуальные каналы восприятия. Итак, все еще, кстати, человек любит глазами. Давайте помнить об этом. Посмотрим на следующую картину. Это древнеримский мраморный рельеф, создан во второй половине II века. Происходит из окрестностей монастыря и изображает сцену убийства быка. Центральная, кстати, сцена из культа божества солнца и света. Давайте все внимательно посмотрим на всю эту красоту. И вы напишите мне в чат, а что тут происходит и почему. О чем нам может рассказать эта сцена. Почему именно эта сцена была выбрана для того, чтобы разместить ее на рельефе. Рассказывайте-ка вы мне, а то что я тут сижу и говорю. Давайте теперь вашу очередь. Я думаю, на написать есть минутки полторы. Так, он пишет, что загоняют быка. Может, есть еще версии? Жертва. Угу. Изобразили, чтобы потомки не забывали приносить быков в жертву. Это, пожалуй, моя любимая версия. Возможно, кто-то переплюнет, но пока это моя любимая версия за сегодня. Угу. Так, хорошо. Ну, на самом деле, все связано не с Зевсом, все связано с Митрой. Бог Митра – это бог солнца,
божество света, ему тоже положено жертвовать всего и вся. Жертвовать вообще полезная, штука качественная, как думали древние римляне. Римляне, извините. Ладно, сейчас не об этом. На самом деле вы все в той или иной степени правы. Быка загоняют, а сам Митрос смотрит вверх, ожидая какой-то знак, чтобы убить быка, в то время как другие солнечные божества пытаются загнать животное в пещеру. Все во всем правы. Изобразили это, правда, не то, чтобы потомки не забывали это делать, скорее, чтобы потомки, вдруг они забудут, какие у нас есть солнечные боги. Вот это вот потомки должны как раз помнить. Жертвами-то уж как-то разберутся, это, не знаю, как на пробежку с утра сходить, жертву принести. А вот про богов забывать не нужно, пантеон-то там был все-таки ого-го. Итак, мы можем узнать достаточно многое о местах, о временах, о культуре, о людях через изобразительное искусство. Это было понятно, кажется, банальной мыслью, но все-таки считаю, что важно это проговорить. На самом деле тот же самый принцип применим мы к видеоиграм, ведь игрок, как когда-то исследователи Древнего Рима, оказывается в мире, для него пока что совершенно неизвестным. В мире есть какие-то свои законы, какие-то свои правила, представления о нравах, возможно. Но есть различия между исследователями этих римских фресок и игроками. Про Древний Рим мы все-таки уже что-то знаем. Про нашу новую игру и наш сеттинг игрок не знает ничего. То есть у нас стоит даже более сложная задача – рассказать, что происходит в абсолютно новом для игрока мире. Итак, давайте провернем то же самое, но с игровым скриншотом. Что происходит? В целом, да. Ведьмак лезет разнимать драку. Он даже Геральта узнали с одного скриншота. Какие молодцы. Соответственно, о чем мы сейчас будем говорить? Говорить мы будем про environmental storytelling, он же повествование через окружение или повествовательная среда. Название на английском я вытащила в заголовок не чтобы повыпендриваться, а по той причине, что переводиться это может действительно по-разному. И повествование через окружение – это сам феномен, когда мы смотрим на эту картинку и видим, что сейчас Геральт пойдет разнимать вот этих чуваков. Когда мы говорим «повествовательная среда», это все, что происходит вокруг нас. Это весь уровень, который здесь выстроен. Это вот эти вот дерущиеся NPC. Это район города, по которому мы тоже можем что-то сказать о месте, в котором Геральт находится, и так далее. К сожалению, перевода два разных, термин английский изначально один. Итак, зачем он нам нужен и что это такое? Это искусство организации объектов, всех объектов, которые доступны нам в игровом мире, таким образом, чтобы они подсказывали игроку, собственно, что? Подсказывали историю места и события, подсказывали, что случится в будущем, подсказывали лор, подсказывали и показывали, подсвечивали какие-то квестовые и функциональные элементы. Ну и заодно выдавали нам всякие маленькие красивые истории, которые просто удерживают игрока. Заодно я, кстати, написала вот здесь в презентации, решила, что я буду серьезной, и сказала, что он формирует идентичность игрока. А это как? Если мы вернемся, например, сюда, мы увидим чувака с двумя мечами, который явно направляется в сторону каких-то дерущихся чуваков, явно более бедных и более слабых, чем он, и направляется он к ним с вполне определенным намерением. Видно, что он герой.
Это та самая идентичность игрока. Я кто? Я герой или я тоже разбойник? Все догадались, что походу все-таки мы герой, и походу все-таки мы будем спасать бедного чувака. Вот это наша идентичность. Мы герой. И, как водится, как было у нас в первой части лекции, снова немного примеров. История первая – это биошок. Если из него убрать все традиционные нарративные элементы, то игрок все равно сможет приблизительно понять, что произошло в городе. Об этом само окружение нам замечательно расскажет. Был восторг, который скатился от утопического города до общества, которое раздираемо гражданской войной. Архитектура-то осталась практически нетронутой. Внешний облик города тоже остался таким же, но все только напоминает об изначальных целях и мечтах создателя вот этого всего. А интерьер рисует нам совершенно иную картину. Здесь хаос, здесь погром, которые стали следствием наших социальных проблем в обществе. Ладно, не наших, биошоковых, но тех, с которыми мы будем иметь дело. Такой резкий контраст между обликом внешним и внутренней разрухой добавляет нашей истории драматизм. В целом в фасадах игрок видит на протяжении всей игры отголоски изначальной мечты и неосознанно сравнивает их с реальностью, с тем, что произошло. Когда сравнивает, кстати, расстраивается очень. Давайте следующий пример. Следующий пример Dishonored. Про него я могла, наверное, наговорить целую лекцию, но постараюсь сказать что-нибудь кратенько. Это вообще отличный пример того, как игровое окружение может стать потрясающим элементом сторителлинга. И во многом рассказывает историю гораздо лучше, чем классическое повествование через диалоги и записки. Диалогов в Dishonored, кстати, не то чтобы очень много, и спасибо Arkane Studios за это. Давайте разберем архитектуру. Ребята использовали достаточно выраженную вертикальность при создании уровней, дабы наглядно показать различия социальных слоев в мире игры. Все поддерживает эту идею. Рабочий класс находится буквально под властимущими. То же самое, кстати, раз я заговорила об Arkane Studios, которые сделали Dishonored, был абсолютно прекрасный сериал Arkane, который сделал то же самое. Был верхний город со всеми их изобретениями, верхний город с богатыми людьми и нижний город, который выглядел как такая клоака. И они поддерживали всячески идею о том, что есть расслоение общества. Есть слой верхний, буквально в верхнем городе, и есть слой нижний, соответственно. Это очень легко считывается игроком, и это считывается с первого взгляда. Так игрок об этом не забудет. Через диалог, к сожалению, это будет гораздо менее эффективно. Архитектура может использоваться для изображения очень многих штук, и былой мечты, как было в Биошоке, и классового неравенства, как было в Dishonored, но не классовым неравенством единым. В какой-то момент, ближе к финалу второй части, игрок попадает в большой дворец. Это дворец местного достаточно властолюбивого чувака, правителя и заговорщика. Короче, все как полагается товарищу, у которого в особняке мы должны бегать и выполнять всякие квесты. Дворец очень сильно отличается от всего остального, больше похож на современное строение вообще. И из-за этого возникает ощущение, что его спроектировали в совершенно другую эпоху. По словам разработчиков, Большой дворец вообще проектировали с учетом особенностей того мира. Он стоит на основании предыдущего дворца, но это не так важно. Здесь мы возвращаемся к нашим разлюбимым контрастам. Этот контраст между резиденцией правителя и предыдущим городом, особенно бедными районами, особенно ситуацией, когда мы внизу и только смотрим на вот эти прекрасные верхние слои города, во-первых, иллюстрирует, что общество из мира Dishonored не стоит на месте, оно явно развивается со временем. Давайте сравним. Благодаря чему появляются новые и стили, и течения. Во-вторых, мы сразу вспоминаем про развращенную авторитарную диктатуру, которая приводит к проблемам для всей Карнаги, которую мы, как главные герои, и должны решить. Я предупреждала, что про Dishonored я могу говорить долго, поэтому на этом я не остановлюсь.
и предлагаю немножко отдохнуть от архитектуры и переключиться на персонажей и костюмы. Это главная героиня второй части, если что, Эмили Колвин. А, Внешность и одежда каждого персонажа напрямую зависит от того, где и как он живет. Dishonored, ну, в целом, как игра, очень сильно поощряет стелс. Вспоминаем про связь геймплея и нарратива. Значит, у главной героини обязательно должна быть и шарф, и масочка. У NPC должны быть четкие и хорошо заметные силуэты. У главной героини была мать-императрица. Она была достаточно строгая, она была достаточно властная. Что мы сразу видим по ней? Приталенный силуэт, ближе к мужскому крою, и все вот эти радости жизни. Ладно, я обещала не говорить про Дизу всю лекцию, поэтому давайте перейдем на Horizon. Это отличный пример подачи нарратива через А. Это Horizon Zero Dawn. И игроки, как и сама главная героиня, практически ничего не знают об этом мире. Это что-то новое, такого никогда не существовало, это авторский сеттинг. Он опасен, он непредсказуем. Но старый мир напоминает о себе только через легенды, в то время как всякие страшные монстры это наши враги. Давайте посмотрим на их дизайн. Их чуть ли не демонизируют жители этого мира, и на самом деле все не просто так. Это такое технологическое месиво из металла, из проводов, из лампочек. И так мы строим прямую взаимосвязь. Технологии – это опасность и смерть. Сами персонажи будто застряли в каменном веке, и такой уклад для них абсолютно нормальный. Во-первых, это отличный маркер для нас, как для игроков. Что делать, как быть и куда нам идти. Чего нам бояться, в кого нам стрелять, что нам выискивать в ближайших кустах, какой звук мы должны услышать, чтобы испугаться. Это все работает на геймплей. И точно так же это работает на историю. Игрок, как будто собака Павлова, начинает реагировать на любую технологию, как на нечто, что гипотетически несет в себе угрозу. Я обещала вам рассказать еще немножко про следующую игру от создателя Ike. Это The Last Guardian. И тут я хочу сказать, что описывать персонажей могут и другие приемы. Давайте отойдем от огромнейших AAA-проектов с огромнейшим бюджетом, как здесь, и подумаем о более простых штуках. Ну, ладно, The Last Guardian – это тоже проект с огромным бюджетом, но он учит нас очень интересной штуке. Очень большой кусок истории могут рассказать такие простые штуки, как, например, форма и размер. Сюжет тут следующий. Это игра про приключения мальчика, который должен выбраться из руин огромного замка, и в процессе он подружился с Грифоном. Ну, ладно, с Грифоном-подобным существом. Давайте так его назовем. Подружился он с ним не сразу, и вообще вся эта игра – это абсолютно трогательная и прекрасная история дружбы вот с этим вот огромным чудищем. Это как нарратив отражается на геймплее, так и геймплей отражается на нарративе. Мальчик может пробегать в какие-то маленькие пещерки. Мальчик может залазить на небольшие уступы. Тогда как этот прекрасный Грифон носит его на своей спине, они летают, с помощью него он может перелетать какие-то большие пространства, которые сам никогда не преодолел. Но в то же время, как полагается каждому уважающему себя Грифону, вот этот вот наш прекрасный товарищ не то чтобы очень послушный. Его надо приручить. Он может действовать как-то по-своему, особенно в начале. И он, как и задумывалось создателем, только начинает дружить с мальчиком ближе к концу игры. Что у нас есть еще про форму и размер? Есть достаточно известная Limbo. Мы поговорим сразу о двух проектах, от двух разных разработчиков, но их уж очень любят сравнивать. Ну, пожалуй, я этим погрешу. И тут, и там, и в Limbo, и в Little Nightmares эксплуатируется вообще одна и та же тема – детские страхи. Ну и мир глазами ребенка, но об этом сейчас поговорим. У нас есть два каких-то таинственных ребенка. Сюда же, кстати, можно записать Inside. Но Inside
ладно, не могу сказать, что он не предложит нам ничего нового, но история плюс-минус та же. Детские страхи и мир глазами ребенка. У нас есть несколько героев. Таинственный мальчик со светящимися глазами и таинственная девочка в желтом дождевике. И почему-то пошакалившаяся немножко у нас картинка, но будем считать это третьим страхом. Только не детским, а страхом всех артовиков. Ладно, придется нам это пережить. Так вот, во главе нарратива была одна простая идея. Заставить игрока почувствовать себя очень маленьким перед лицом какого-то огроменного зла. Как это сделано? В первую очередь размерами. Обратите внимание на размер персонажей. Обратите внимание на клешни этого паука. Обратите внимание на стрёмных взрослых, которые ужинают. В сцене ужина это вообще отлично обыгрывается. Девочка должна преодолеть обеденный стол, за которым мы видим несколько фигур, нещадно пожирающих пищу, и в целом ничто не мешает им схватить нашу главную героиню своими ручищами и проглотить ее в один присест. Все, мимо чего мы здесь бегаем, гротескно огромное, все гипертрофировано, все ровно такое, каким должно видеться маленькому ребенку. Ладно, давайте так. Было бы неплохо, если бы взрослые не виделись вот такими маленькому ребенку. Но, опять же, тут уж как повезет. Что у нас есть еще? Если у нас есть форма и размер, то будет грешно не сказать о цвете. Это было отлично обыграно в игре Journey. В Journey нет ни одного слова. В Journey не то, чтобы есть какая-то прямая цель. В Journey даже хвостов-то толком нет. Мы должны просто идти из пустыни, идти, и потом прийти на пик горы. Ну, это если совсем без спойлеров. В огромной куче огромных разных анализов Journey придали огромное количество всяких невероятных смыслов. С некоторыми из них многие могут согласиться, с некоторыми нет. Но здесь уж на вкус и цвет. Сейчас говорим про визуал. Все начинается с достаточно теплого оранжевого. Это загадочная пустыня, солнышко. Здесь у нас торжество жизни и бесконечный путь. После этого мы переходим к подземному кладбищу. Тут все темно-зеленое. Жизнь закончилась. После этого белый. Это жгучий холод, жизнь еще остается, но уже уходит, так же, как и тепло. И в конце концов ярко-синий для самой вершины, которая означает перерождение. Здесь игре, там нет слов, и они ей не нужны, чтобы объяснить игроку, что чувствует. Потому что окружение, хотя и очень простым методом, всего лишь цветом, говорит само за себя. История следующая. Нарратив может проявляться и в достаточно небольших визуальных деталях, как было, например, в Kentucky Road Zero. Здесь главный герой, вот этот вот молодой, средний молодой человек, поднимаясь в этот дом, не нашла скриншот, где они поднимаются, но придется уж вам поверить мне на слово. Поднимаются в дом, и главный герой хромает. Дама, Шеннон, идет за ним. Дальше штука геймплейная. На 2 секунды, буквально на 2, у игрока отнимают управление. Герой облокачивается на Шен, дается пауза, пока он облокачивается, пока проигрывается анимация. После этого какое-то время, пока они не дойдут и он не сможет присесть в итоге, игрок управляет уже 2 людьми. Мы идем чуть медленнее, нас немножко не слушается наше управление, то есть геймпад и клавиатура. Так как ребята действительно покачиваются на экране, мы управляем ими 2. То есть как видится, так и чувствуется. Как чувствуется руками, так и видится на экране. И это самое сильное погружение. Здесь мы начинаем непосредственно верить в происходящее.